Известно, какие участки проспекта Чулман в связи с ремонтом дорог на время перекроют. С 1 по 5 сентября будет ограничено движение от проспекта Хасана Туфана до Вахитова. С 5 по 10 сентября перекроют участок от Вахитова до улицы Татарстан. После этого на 5 дней закроют участок от улицы Татарстан до Яшлек. По словам дорожников, такие мероприятия проводятся в целях безопасности на дороге и помогут ускорить ремонт одного из самых главных проспектов.